Боже, слава тебе, Боже, слава тебе, Боже. Ну что вы каждый раз-то? Ну, один раз сняли как Христу, за каждое слово как Христу. Как кто целует, прям в рот заглядываете. Раздражает даже это все. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, что ты не отверг меня грешника, но удостоил меня причастить со святынь твою. Благодарю тебя, что меня недостойно причастить со причистой твоих и небесных даров ты удостоил. Но, Владыка, человеколюбец, ради нас, умерший, воскресший и даровавший нам эти страшно жертвующие твои таинства, благодеяния, освящения душ и тел наших, сделай, чтобы они были не в исцелении души и тела, в отражении всякого врага, просвещение чьи сердца моего, мир душевных моих сил, веру твердую, любовь нелицемерную, в исполнении мудростью соблюдения заповедей твоих, умножение божественной твоей благодати, то есть год царства приобретения, чтобы сохраняемый ими восвящение твое. Я всегда помнил милость свою, жил уже не для себя, но для тебя, нашего Владыки, Благодетеля, и таким образом, уйдя из здешней жизни, надежде на жизнь вечную, достигте места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение, взирающих на несказанную красоту лица твоего. Ибо ты истинная цель стремления, неизъяснимая радость любящих тебя, Христе Боже наш, и тебя воспевает все творение во веки. Аминь. Владыка Христе Божий, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю тебя за все блага, которые ты дал мне, за причащение причистых и жертворящих твоих таинств. Молю же тебя, благой человеколюбивый, сохрани меня под кровом твоим и в тени крыльев твоих, и даром и чистую совестью до последнего моего вздоха, достойно причащается святынь твоих, прощение грехов и жизнь вечную, ибо ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ, и тебе славу высылаем. С Отцом и Святым Духом, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Давший пищу мне плотную добровольно, ты огонь сожигающий недостойный. И сожги же меня, Создатель мой, пройди лучшие члены тела моего, все суставы во внутренности в сердце. И сожги тернии всех моих согрешений, души очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе. Просвети пять главных чувств, его меня пригвози страхом пред тобой, всегда защищай, храни и береги меня от всякого вредного для души дела и слова. Очищай мы вою, строяй меня, украшай, вразумляй и просвещай меня, яви меня твоей обителю единого духа и уже не обителю греха, чтобы бежали от меня по принятии причастия всякий злодей, всякая страсть, как от дома твоего, как от огня. Когда ты именно себя тебе представляешь всех святых начальников, войск бесплодных, предтечу твоего мудрых апостолов и сверх их твою непорочную чистую матерь, прими их молитвы, милосердный Христос, мой сыном света, соделай твоего служителя. Ибо ты единое благое освящение, также сияние душ наших, и тебе, как подобает Богу и Владыке, все мы славу высылаем каждый день. Дело Твое, Святое Господи, Иисусе Христе Божий наш, да будет мне жизнь вечную, и кровь Твоя драгоценная, прощение грехов. Да будет же мне это благодарение в радость, здравие, веселье, страшно же второе пришествие Твое, сподоби меня грешника стать справа от славы Твоей, по ходатайствам всечистой Твоей Матери, всех Твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, свет помраченной моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя, благодарю тебя, что ты сподобила меня, недостойного, стать причастником пречистого тела и драгоценной крови Сына Твоего. Но родивший истинный свет, просвети духовное очи сердце моего, источник бессмертия, родившая, живи меня, умершленного грехом. Милостивого Бога, любящая милосердие, Матерь, помилуй меня и дай мне умиление, сокрушение сердца моему, смирение в мыслях моих и призвание к помыслам добрым, когда пленен бывает разум мой, достой меня до последнего моего вздоха. Небо суждение принимает святыню пречистых таинств, но выселение души и тела, и подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять тебя во всей жизни моей, ибо ты благословенна и прославлена во веки. Аминь. Ты не отпущаешь и раба твоего, Владыку, по глаголу твоему с миром, яковидиста, Отче мой, и спасение твое, еже и сию готово пред лицем всех людей, свет в откровении языков и славу людей твоих, Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам дни, еси остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Во всю землю зыди вещание Твое, яко приемшую слово Твое, им же боголепно научилось и естество сущих уяснилось и человеческие обычаи украсилось и царское священие, Отче преподобнее, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу явился основание непоколебимое в церкви. Подая всем некрадомое господство человеком, запечатляя Твоими велениями небоявления Василия преподобнее, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, и прежде грешных молений глас, и на предворе, как благая на помощь нас верно зовущих Ти. Ускори на молитву и почисти на моление предстательствующее, присно Богородице, чтущих Тя. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Бога Словородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним благослови, Отче. Святых, Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже нас, помилуй нас. Аминь.